Какое они имели право голосовать? Я вам сказал, они имеют право, так как это было общегородское слушание, но лишь по одной причине они нагнали. Там было, и никто этого не скрывает, что... Да, это было по Киевскому патриархату было указание сознать людей. Даже с мэрией более 50 человек сократили рабочий день и пришли люди найти голосование. Я непосредственно фотографировал те нарушения, когда приходит человек с непонятным удостоверением, хотя по нормативным нашим документам положено, чтобы человек приходил с паспортом, там, где есть прописка. То есть он может подтвердить, что он житель этой территориальной громады, а не просто какой-то там

И этот парк был всегда от химзавода. Всю жизнь был. Всегда был Я он же помню, что уже 60 лет тому назад. Еще Мы ходили в этот парк, с детьми были. Делали здесь ремонты. Пока работали моющие заводы, да. цеха, пока работал завод, этот парк существовал благодаря им. Mm -hmm. И здесь были площадки, Это ремонтировались. Площадка. Все ну, ремонтировались. Ним и убирались. Каждый попали, период, и фигу, от нём, от... Скоро будет день химика. Под всегда под под перед днем химика. У нас тут было торжественные гуляния были. Да, да? Никто не что? Мы вообще тут прибирали. Была красота тут. И детки гуляли. Все, мы отдали свою жизнь там на химии, чтобы наши внуки и наши дети могли здесь гулять. Ну где у нас Лена, мы еще, отдали, у нас мы еще мы жизнь не отдали мы еще зоны. Нету зоны никакой у нас тут, чтобы Но... дети гуляли. То вот есть поставили детский городок в самой школе. Почему здесь не сделали городок? Когда уже эти мэры проходили на да. выборы? Да. Купи Почему не поставили здесь? Сейчас за школьники. Обезья. Больше меня там катаются, тут дети не можно сказать. А не Я Лена, мельник Лена, которая здесь живет от покон. Я с детства выросла на заводе. И этот химик, школа 32-я, все соревнования лыжные, беговые, все соревнования у нас проходят здесь потом железнодорожный техникум. У нас проходят все, бегают, все какие спор спортивные э, соревнования. Сайт институт проводит. Все здесь. Если здесь убрать, я не знаю тогда куда деться. Почему не строят детские садики? Почему школы не строят? У нас 30-я школа, 7 класс пойдет на вторую смену.

Боєць батальйона «Айдар». вчилися в 30-тій школі. Я на цих гойдалках сам грався. Тут ходив, грав в футбол. Ми за те, щоб тут зберегти зелену зону рекреаційну, щоб діти могли наші вже діти. Ми тут гуляли, і наші діти могли так само тут гуляти, відпочивати, дихати свіжим повітрям. Наскільки ми знаємо, що таких рекреаційних зон в Вінниці небагато. Це парк дружби народів, насадження парку Горько і парк. химик. все тому ми за церкву але не тут не в цьому парку У нас багато є місця, якщо вони хочуть собор, собор має бути в центрі міста. Є е, набережна на Успенського, там багато місця, ми їм пропонували. Їх не влаштовує те, що там немає транспортної розв'язки і немає під'їзду. Людина, яка, яка хоче е, помолитися, вона піде туди і помолиться, вона знайде, як туди дістатися. Тобто ми, наша позиція така, що е, тут церкви немає бути.